Было все. И она... Любовь стала светом и звуком Звук создал миры. Свет разделил себя на цвета и разукрасил весь мир красный. Так появилось многообразие всего, в начале которого творящее слово разданный свет и вечный любовь. Ты хочешь знать, зачем ты живешь? Чтобы украсить этот мир собой. Без тебя он теряет часть необходимых оттенков. Еще ты живешь, чтобы познать себя. Эта часть знания тоже лежит во всех проявлениях любви и ее многообразии. Не отвергай ни одного из них. Пройди и соединись со всем. Предчувствия. Именно они приносят весть о новом, который не успел еще заметить твой ум. Научись отделять предчувствия от тревоги, и ты обретешь уверенность. Ожидай. Старайся не прерываться его. Оно подарит тебе терпение, Умеющий ожидать повенчан с вечностью, Так ты избавишься от суеты, Чувствуй и сопереживай происходящее открытым сердцем. Это и есть соприкосновение, Оно трепетно, как первый поцелуй, Перед умеющим соприкасаться тайна обнажается, как возлюбленная. Не боясь быть нарушенным, смятение, именно оно несет тебе доверие мира, которому ты еще не готов. Жизнь принимает тебя без условий, но в честь тому же в этом мире прекрасно и своевременно все обольщение. Стоит ли так пугаться его, оно может избавить тебя от границ. Это живая игра жизни. Постигни ее правильно. Исчезнет ложь, которую ты считаешь правдой. Очарование. Вот волшебство души, преображающее мир. Стремись быть всегда очарованным жизнью, миром, чувствами, самим собой. Стоит ли скрывать свою нежность, укутывая ее в ветхие одежды строгости, приличия и уместности. Именно нежность сделает тебя действительно взрослым, научит бережности и утонченности. Не торопись назвать страсть безрассудством. Было бы ошибкой считать, что страсть разрушает. Как стремительный поток реки Страсть способна очистить твои чувства, Снести все отжившее и пустое. Мучись не боится ее, И она, как весна, Принесет тебе обновление. Прими свою верность, Но не путай ее с постоянством, Ибо постоянство, подобно кожуре, Скрывающей желанную мякоть плода, Нельзя быть верным, постоянно изменяя себе. Следуй своему собственному пути, и ты всегда будешь предан миру. Не беги от искушений, они освобождают мир твоих чувств. Присутствуй в жизни, не откладывай мечты и желания на потом. Потом никогда не приходит. Будь свободным, истинная любовь всегда свободно. Все созданное по необходимости тщетно и временно. Иди рука об руку со своей жизнью и громко скажи миру, я есть, вот он я. Но в честь творит вечность, возьми в руки кисти чувств, раствори краски желания в воде любви и нарисуй свой мир картину свободу воли, И ты обретешь то, в чем нуждаешься. Нужно лишь нарисовать и поверить. Сделай это и назови свое творение счастье.